Дин взглянул на составленный утром план. Расслабляться некогда, на очереди операция, аппендицит вырезать. Молодой человек вздохнул. Если бы он был более сильным целителем, можно было бы вообще без операции обойтись. Запустить в аппендиксе процессы в обратную сторону, снять воспаление, уничтожить патогенную микрофлору, убрать вторичные изменения. Да, это была бы хотя и сложная, но спокойная и чистая работа. Накладываешь руки на больное место, закрываешь глаза и работаешь с энергией. Красота! К сожалению, это не для него. Придется резать. Бррр. С другой стороны, Дину грех жаловаться. Пусть его дар целителя не слишком силен, все равно это при операциях огромное подспорье. Можно сказать, третья рука, причем умеющая делать то, что другие руки делать не в состоянии. Кровь остановить, заживление ускорить, воспаление приглушить. Главное, молодой целитель знал, что если он даже и сделает во время операции небольшую ошибку, не страшно, дар ее подправит. Молодой целитель с ужасом подумал о лекарях, не имеющих целительского дара. Как трудно им делать операции. Одна маленькая ошибка и многочасовой труд пошел на смарку. А с другой стороны, куда деваться? Целителей мало, а операций надо делать много. Взять хотя бы их лечебницу. Кроме Дина в ней 3 хирурга, и все без дара. Но они здорово выручают, хотя бы тем, что делают легкие операции, позволяя заведующему сконцентрироваться на трудных. Дальше события опять закрутились. Дин отдал главному врачу указания на подготовки операционной. Сам вышел на крыльцо, свежим воздухом подышать, к операции морально подготовиться. Атмосфера беспокойства буквально пронизывала город. Праздные гулянки исчезли, все куда-то бежали, или на худой конец быстро шли. Причем среди этих деловых людей был большой процент военнослужащих в форме. Интересно, захватят ли враги город? А если захватят, то когда? И успеет ли их госпиталь эвакуироваться? Тут грустные мысли были прерваны санитаром, сообщившим, что все готово к операции. Вообще-то, удаление аппендицита сложной операцией не считается, но это чисто теоретически. А в реальности хирург просто не имеет права считать какую-либо операцию легкой, потому что в жизни случается всякое. Во-первых, сам случай может оказаться трудным. Во-вторых, может произойти какая-нибудь досадная случайность, от которой никто не застрахован. Поэтому настрой у Дина был самый серьезный. И, как оказалось, беспокоился он не на пустом месте. Оказывается, молодой целитель несколько переоценил защитный эффект, вызванный масштабной заливкой энергии, сделанной им вечером и утром. Оказалось, что болезнетворный процесс вновь активизировался. Еще бы чуть-чуть, и начался бы перитонит. Дина охватил ужас, когда он увидел воспаленный аппендикс. Можно сказать, почти готовый. Следующие несколько минут он думал об одном – только бы успеть. И только тогда, когда удаленный аппендикс шлепнулся в операционный тазик, перевел дух. Успел. Все-таки успел. Если тебе нравятся истории, что я нахожу либо мой голос, не забудь поставить лайк и подписаться. Ну а в случае, если хочешь смотреть новые видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока!